Варюша, я сама покопаю, не надо. Помощница пришла. Помогает мне. Тут опилки чистые сыпет в мокрые. Я там почистила, выгребла. Она несет лопату, притащила и тоже чистит. Варя, не надо сюда сыпать, доченька. Иди с няней сходи. Варюша, иди. Молодец. Иди сходите за песочком, а мама тут почистит дальше. Мои с мотоблоком что-то опять делают. Иди, Варюшенька, иди. Все, всех накормили. Почистили все у всех. Вот такие малышики. Мамка исхудала уже. Да, мамка? Щука. Исхудала девка? Угу. Есть просят, да? Красавчик мой, да? Мальчуган. Друг на друга надо залезть. Не дает мамка, не кормит, ух она какая. Ус чей такой? Один ус у него. Вот. Красивый. А лапки где? Беленький. Ну держи, мамка тебя сфотографирует. Не. Давай. Любит он тебя? Да. Да, видишь, молчит у тебя. Молчить. Понравилось ему у тебя на руках, качай его, ну так. Иди няне покажи поросенка, а то она не видит. Фидя. Видел, какой? Маленький. Какой маленький. Все? Он уже у нее там дремит, ему нравится. Эти девчонки сегодня на улице бегали, радостные такие. Уселась в кормушку, сидит. Да, девчонка? Курочки прибежали. Нестись еще не несутся. Петух топчет. Вчера почистила навоз, сложила в тачку, сюда вывезла. И утром я вчера забыла их позакрыть, кур. Они выскочили. И с этой тачки весь навоз мне все позгребали вот сюда. Теперь надо снова убираться там. Улеглись, да? Улеглись. Мотя! Ты чего бушуешь? Доски поднимает. Андрей собирался там сделать. Некогда. Они уже вытаскивают эти доски. Буйные девки, да? Вот это и вот это самые горластые, самые голодные всегда. Да? Вот такие огромные они. Да, девочки? Такие большие вы.
Им еще года нету. Только в июне будет. Вот такие вот уже тетушки. Вы куда, девочки, залезли? А, девчушки мои? Куда девочки залезли? Куда девочки? Ой, роют. Понарыли там мне. Угу. Радостные. Понарыли меня тут. Так, уже не так боятся. Боялись вообще сильно. Сейчас уже даже подходят на улице. Да, девчушки? Выпрашивают. Паутина. Этот корм дробим. И вот уже паутина. Сейчас мамка поест и будет их кормить. На старт, внимание, да, Арчи, кто первый? Варя, да, Арчи, где Арчи? Туда, кто первый, да, Арчи? Я первая. Первые мы, все первые, да? Поехали. В огород костер едем жечь. Соседи тоже жгут. Паркуй свою машину сюда. Сюда ставь. Все, на парковку приехали. Все. Спасибо. Это не те грабли, сынок. Это плохие грабли. А те Садил. Там и в теплице есть грабли, там у нас их 3. Чем здесь не он тебе пойдет. Ну, если тебе пойдет, то греби. Я просила тебя принести легкие, пластиковые. Не надо камни кидать. Артем вот так работает, а Снежана вот так. Да, Снежан? Варюшка вот так. Фрукт это наше все. Мгм. Так сейчас модно. Я их минут 10 делала. Выровнять не могла. Ее красиво надо сделать. Когда куча лежат, хуже горят, да? Такой костер у нас большой. А, укрывное иди, да, старое. Принеси. Сжечь будем.